Мама принесла оранжевое полотенце. У нас Владимир лежит в полотенце в оранжевом. Сейчас мы вам снимем, как он смотрится без полотенца. В роддом желтое полотенце лучше брать не надо. Вы сейчас видели Владимира в желтом полотенце. Сейчас я его вам покажу без желтого полотенца. Вот он, Владимир, без желтого полотенца. Мы сейчас ему померяем билирубин. Даже он еще не проснется. Билирубин у него около 200. Сейчас еще раз. Да, 202 раза показал. Это еще не показание к фототерапии, но ребенок кажется уже не таким желтым, как в желтом полотенце. Whew.